Здравствуйте, я обожаю мультипликацию, от аниме до полнометражек Диснея, и как-то так сложилось, что нарисованные вещи я люблю куда сильнее, чем кино, показывающее на экране реальных актеров. И я ответственно заявляю, что тому есть куча причин. Мульты могут показывать то, что в кино смотрелось бы неуместно. В то же время существует много анимационных произведений, использующих чисто киношные фишки и визуальные решения, при этом оставляя за собой право показать зрителю уникальный стиль. Загрызите меня, если хотите, но я думаю, что почти во всех жанрах аудиовизуального искусства мультипликация либо покажет больше интересного, либо не меньше, чем кино. Крутые и красивые боевики есть. Триллеры сюда. Драмы легко. Комедия, лучшая комедия, которую мы видим последнее время в мультиках. При этом эта комедия очень глубока и использует все способы показать юмор зрителю. Рик и Морти, Симпсоны, Конь Боджек и так далее. Правда, все же есть кое-какой жанр, где лидирующую позицию занимали и будут занимать именно фильмы. Только подойдем мы к этой теме чуть позже. Сначала будем восхищаться мультиками, и, признаю, делать я это буду из чистой любви к ним, а значит, ни на какую объективность можете не надеяться. Первое, что приходит в голову. Все мультсериалы и мультфильмы с антропоморфными животными потеряли бы свою айдентику, показывая нам реальных актеров вместо звероподобных людей. От Зверополиса до того же самого Коня Боджека. Образы животных и даже их характеры путем развития фольклора и разных историй, придуманных за тысячи лет до моего рождения, прочно устоялись в головах людей. Потому довольно интересно использовать их в качестве инструмента для раскрытия персонажа. Есть у нас говорящий лис, и мы почти на 100% уверены, что главной чертой его характера будет хитрость, ведь он же лис. Тем самым можно удивить зрителя, наделив его несколько другим характером, разрушая устоявшиеся представления. Также, например, лев — это прирожденный лидер, он гордый и благородный. Баран, это баран. В общем, вы поняли, с нулевой мы можем узнать многое о персонаже просто по внешнему виду. Но этим, конечно, все не ограничивается. Образы животных можно вертеть как душе угодно и насколько позволяет фантазия. Потому, например, в мною обожаемом Боджеке, который я упоминаю вновь и буду еще много раз, просто тонна юмора построена на том, что наши герои — животные. Пока не забыл. Вот тебе подарок. Это коробочка с хрустящей оберточной бумажкой. Как ты узнал? Спасибо, что свела меня с щекотунчиком, хотя до сих пор не верится. Вот сценка, где Человека-пес бесконечно бегает за выроненными ключами, после кидая их на пол уже самостоятельно. Он тут ни при чем. О, я принесу! Тебе не обязательно. Один раз за столько лет. О, я принесу! Сеть. Я принесу! Принцесса Кэролин, а по совместительству кошка, играется с подвешенной на веревочке игрушечной мышкой, чтобы зритель не забывал. Хоть она и сильная независимая женщина, но в первую очередь она кошечка. Подобного юмора и куда более глубокого здесь полно. Если бы герои Коня Боджека выглядели как обычные люди, мультсериал потерял бы очень многое. К тому же здесь мы плавненько переходим к следующему аргументу в пользу мультипликации. Не знаю, к счастью или к сожалению, но наша с вами эмпатия куда лучше работает по отношению к животным или другим милым существам, даже к полностью выдуманным. Например, сопереживать коню, который ведет себя как мудак, бухает, употребляет и депрессует, и жалеть его нам проще, чем того же типа человека. А еще поставить себя на место главного героя, проассоциировать себя с ним куда легче, когда его лицо не принадлежит никому из нашей с вами реальности. Это относится не только к мультам про животных, в целом в рисованного персонажа нам проще подставить свое «я», в него легче поверить. В кино мы можем увидеть себя, когда актер играет хорошо, когда обстановка вокруг него нам близка, когда в моменте он ведет себя так, как мы, ибо наблюдаем мы за реальным человеком, и это понимаем, как бы ни уходили глубоко в историю, повествуемую режиссером и сценаристом. У этого человека свои повадки, манеры, даже самые мелкие детали мы бессознательно подмечаем, потому втереться в наше доверие актеру куда сложнее, чем, например, нарисованному воину, который владеет гигантским мечом и способен перебить сотни противников в одиночку. Потому что этот воин в первую очередь воспринимается не как Гатс, парень из Dark Fantasy аниме, а как образ сильного духом и побитого жизнью героя. Конечно, это все индивидуально, и кто-то, слушая сейчас мои слова, подумает, что я несу полный бред. Но хочу ли я переубедить таких людей? Нет, ни в коем случае. Однако увидеть себя в Боджеке я точно могу. И те, кто до сих пор пишут комментарии под полной историей коня, со мной согласятся. И отчасти это заслуга именно анимационного формата сериала.
Мультики меня захватывают на 100%. Кино очень тяжело, чтобы меня захватило на 100%. Есть в целом исследования, которые говорят, что человек себя гораздо проще ассоциирует с какой-то абстрактной формой или с чем-то нарисованным, с чем-то вот не гуманизированным, чем с реальным человеком. То есть, потому что реальный человек, ты сразу понимаешь, что это вот отдельно стоящее существо, и это не ты. Да, он ко мне никак не относится. Вообще никак. Да. Вообще, наверное, все воспринимают аудиовизуальное искусство по-разному. Для кого-то это просто развлекалово. Такие люди хотят посмотреть на красивые битвы, понаблюдать за приятной и интересной историей, не уходя в нее слишком глубоко, не ища в ней что-то большее, чем просто способ отвлечься. Я же человек не такой. Мне важно погружаться в каждый выдуманный мир настолько глубоко, насколько я смогу и насколько этого захотят авторы. А теперь вопрос. Где показать красивый мир дешевле, проще, при этом не ограничивая себя в фантазии? В кино или в анимации? Вспоминая о фильмах, в придуманные миры, которых действительно веришь, я отмечаю, наверное, только трилогию «Властелина колец», съемки которой были настолько масштабны, что едва ли кто-то осмелится так вкладываться в фэнтези сейчас, в век фотореалистичный, но все же смотрящийся менее круто, чем по-настоящему отстроенные декорации 3D-графики, серию фильмов о Гарри Поттере с поправкой на то, что влюбился я в нее еще в детстве и пока не пересматривал в достаточно сознательном возрасте, чтобы оценить все более-менее честно, да и все. Остальные похожие на перечисленные творения, которые я умудрялся посмотреть, были красивы, интересны, дороги в производстве, но местные жители их миров в основном воспринимались мной как переодетые самозванцы, особенно если где-то они не доигрывали своего персонажа, не вживались в роль на 100%. Что же по части мультипликации, унесенные призраками? Мир духов из этого аниме стал мне родным буквально за пару десятков минут. Я забыл про существование реальности и полностью ушел туда, в выдуманную вселенную, ибо ни Дэниел Рэдклифф, ни Роберт Дауни-младший не напоминали мне, что я сейчас просто сижу перед монитором и наблюдаю за кем-то написанной и снятой историей. «Дитя погоды», летний дождь, медленно разгоняющийся сюжет, показывающий нам обычного подростка, которому очень просто сопереживать, красивый и завораживающий визуал. А ведь это просто ночной город, улицы, небо. Почему же все здесь выглядит лучше, чем в реальной жизни? Я по-настоящему полюбил «Дождь» только после просмотра этого аниме. Кино, которое просто бы нам показывало обычные природные явления, длинные, не несущие почти никакой информации кадры, попросту бы заставило нас скучать. В то время как на творения художников, описывающих такие простые вещи, можно смотреть очень долго. Они завораживают, потому что мы можем прочувствовать старания автора над каждой капелькой в луже, каждым листочком на нарисованном дереве. Кто бы что ни говорил, я считаю, самое дорогое и красивое кино никогда не достигнет красоты и трепета анимационного мира. Здесь вновь сделаем поправочку на то, что я, очевидно, не говорю за все фильмы и мультики на свете. Можно найти такое кино, которое будет лучше 99% всего, что может предложить мультипликация. Я лишь стараюсь найти те вещи, которые в большинстве случаев на одном уровне качества и реализации были бы в анимации более крутыми. К тому же, каждому свое. Кто-то вообще не может воспринимать серьезно нарисованных человечков или, не дай, рандом кошек и собачек, а вот брутальный Тайлер Дёрден из бойцовского клуба их зацепит до глубины души. И меня цепляет он, да, только совсем не так, как подобные харизмы персонажей в анимации. Все это время мы говорили об уровне погружения в выдуманные миры и в выдуманных персонажей произведений. Для меня это является важнейшей частью любой истории. Но также не забываем, что анимация почти совсем не ограничена стилистически. Режиссер мультсериала или мультфильма может пробовать все, адаптировать под сюжет разные стилистики рисовки, реализовывать те идеи, которые в кино даже рассматриваться бы не стали из-за слишком больших и неоправданных затрат или в целом невозможности показать такое достаточно хорошо. Где-то здесь со мной согласились те, кто смотрел мультфильмы о Человеке-пауке Майлзе Моралесе и любители мультсериала «Любовь, смерть и роботы». Только вот вся эта стилистика, фантазия, оригинальность перестает работать, когда речь заходит о хоррорах. Как бы ни старались аниматоры создать правда страшный мультик, получается это не всегда. Да и к уровню лучшего кино в этом жанре у них вряд ли когда-то получится приблизиться. Потому что, внимание, сейчас произойдет некий диссонанс, в кино проще сопереживать персонажу. Да, вы правы. Пару минут назад я говорил, мол, к нарисованным человечкам нам испытывать эмпатию легче, а теперь глаголю диаметрально противоположное. Однако не спешите с выводами. Сейчас все поясню. В историях, которые я приводил в пример, погружение в персонажа всегда относилось
вернулась к части духовной и сочувственной. В то же время в хоррорах нам не нужно жалеть героев, нам нужно бояться вместе с ними, а для этого надо поверить, будто мы тоже находимся в опасности, на нас тоже давит напряжение, которое испытывают герои. Потому что они, черт возьми, такие же люди. В основном в ужасах персонажами становятся литерали мы, ничем не примечательные людишки. А значит, поставить себя на их место в моменте, именно в моменте, мы сможем легко. Дальше все будет зависеть от качества истории и режиссуры. Страх — это эмоция, по сути голый инстинкт, который отзывается в нашей голове на уровне бессознательном. И достигнуть проекции этой эмоции через искусство режиссеру куда удобнее именно через реальных актеров, приближенных к реальности декорациям, которые впоследствии изменяются, переходя от полной безопасности к чрезвычайной ситуации, постоянно держа нас в напряжении. Мы должны быть обмануты, чтобы испытать страх, при этом все еще находясь в безопасности у себя дома. Потому для этого нужно максимально приблизить происходящее на экране к окружающей нас действительности и только потом заставить нас бояться нарушений в привычной нам реальности. Человек больше всего страшится неизвестности, ибо в таком случае неясна степень опасности. Невозможно построить надежный план защиты, а значит придется всегда быть наготове. Именно поэтому хороший хоррор всегда не отпускает нас до самой развязки, и только увидев финальный твист, получив полное объяснение происходящему, мы можем постепенно расслабиться. Еще более ужасны те фильмы, которые оставляют за собой открытые и размытые концовки, ибо заставляют нас разбираться и думать о них даже после просмотра. Проблема не решена полностью, опасность может появиться вновь. Думаю, примерно так звучали бы слова нашего бессознательного, если бы оно могло нормально сформулировать мысли после просмотра подобного кино. В общем, по всему упомянутому выше вы поняли, как я обожаю мультсериалы, мультфильмы и аниме. Это буквально моя вторая жизнь, ибо я регулярно поддаюсь эскапизму и ухожу туда, в мир грез, красивый и чистый, а иногда отнюдь, мрачный, завораживающий своей жестокостью. Помимо хорроров, думаю, ничего не может мне дать кино, чего бы не могла дать анимация. Учитывая то, что существуют такие стили рисовки, по уровню киношности превосходящие некоторые фильмы. Однако все это лишь форма. Самым важным всегда будет содержание. Какая бы ни была красива стилистика очередного мультфильма или мультсериала, без хорошей истории она не будет стоить ничего. Выжать из такой картины пару скриншотов на Pinterest, да и больше брать будет нечего. А вы, кстати, заходите в Telegram. Там я пишу обо всем на свете и куда чаще появляюсь, чем на YouTube. Давайте соберем в ТГ-канале всех самых доблестных любителей мультипликации. Даже если эта любовь не взаимна, когда-нибудь мультипликация тоже вас полюбит. Подписывайтесь на канал, ждите видео про полную историю принцессы Кэролин из мультсериала «Конь Боджек», а также жду вас в комментариях, но лишь после подписки на канал. Кстати, с 5-летием нас! Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter.